Сегодня на сайте Минфина заработал электронный реестр НДС. Теперь предприниматели смогут отслеживать выполнение заявок на возврат налога в онлайн-режиме. По словам президента Петра Порошенко, создание и запуск единого автоматического реестра НДС расширят возможности борьбы с коррупцией и повысят доверие бизнеса и общественности к действиям власти. Мы не просто должны открыть эти реестры, но и сделать так, чтобы черговість відшкодування суб'єктам господарювання податку на додану вартість була абсолютно прозорою. Кожне втручання в реєстр, в електронну програму є кримінальним злочином. Кожне закриття є абсолютно неприпустимим. Захист інтересів державного бюджету, захист інтересів бізнесу, захист інтересів платника податків має бути забезпечений в повному обсязі.